Король и Шут. Питерские потомки бременских музыкантов. Со слов журналистов, главные рок-сказочники нашей страны. Это единственная группа, которая дважды возглавляла итоговую чартовую дюжину года. Первый раз в 2000-м с песней «Прыгну со скалы», второй раз в 2006-м с «Марионетками». На этом фестивале музыканты исполнили самые известные песни и, конечно же, свежий хит с альбома «Продавец кошмаров».